большим о маленьких. Это «Радио Спутник». Мы продолжаем. Меня зовут Алексей Красильников. Я приветствую всех, кто нас слушает, кто нас смотрит, кто задает вопросы через различные средства связи. Нас можно не только слушать, 91,2 Москва, 91,5 Санкт-Петербург. Нас можно также смотреть. Кстати, в других городах тоже присутствуем. Посмотрите, поищите. Мы наверняка у вас где-то тоже в городе есть. Но если вдруг что, можно посмотреть ВКонтакте, в Дзене, в Рутюбе, в Одноклассниках. «Радио Спутник» много, активно и по-разному присутствует. Поэтому можно не только смотреть прямой эфир, можно что-нибудь в записи посмотреть или архивное что-нибудь вспомнить, например, какая-нибудь понравившаяся передача. Ну а комментарии, мысли можно написать через мессенджер WhatsApp 968-766-3311, через мобильное приложение «Радио Спутник». В телеграм-канал «Радио Спутник» можно заглянуть и не только подписаться, радио, _, Спутник, но и в описании найти ссылочку, через которую эти самые вопросы можно задавать. Все, наконец-то я все высказал, и наконец-то перейдем к самому интересному, что в принципе можно обсудить в субботу утром. Это детей, это здоровье, и кто, как не педиатр Антон Равнин, об этом знает все, расскажет, я надеюсь, с удовольствием и хорошим настроением. Антон, здравствуйте. Добрый день, Алексей. Здравствуйте, дорогие радиослушатели. Сейчас будет космическая подвяза 20 уровня, что вот когда много говоришь, много быстро говоришь, сразу прям кашель намечается в горле, и вот как раз об этом и хочется немножечко побеседовать. Потому что, мне кажется, взрослые люди знают, в особенности те, кто постарше, в особенности мужского рода, есть даже такие кучи мемов, знают эти 40 тысяч видов кашлей, но это хорошо, когда взрослые, они с этим совсем разберутся, а вот что делать, если ребенок начинает кашлять, когда беспокоится, и что в особенности предпринимать, если этот кашель сухой, потому что нужно разделять вот эти вот миллиарды видов, и где-то там что-то как-то. Вот сегодня давайте именно про сухой поговорим. Ну да, у нас все врачи как японцы, которые могут отличать 100 оттенков черного цвета. Вот. И или здесь эскимосы 18 оттенков белого. Это даже в лексиконе есть в языке. Вот. Видите, как буду знать. Про черный слышал. Вы с антропологом заговариваете, никогда не заговаривайте с антропологом про особенности разных народов. Извините, возвращаемся к теме. Я понял, да. И еще Задорнов говорил, что он умеет молчать на 100 языках мира, да. Есть и такой факт. Кашель, естественно, кашлю рознь. И было бы все очень просто, если бы кашля было бы всего два вида, да, влажный и сухой. Это было бы очень здорово. Влажный, он же продуктивный, он же приносящий облегчение. Когда ты покашлял, у тебя что-то откашлялось, какая-то слизь, мокрота, и тебе стало легче. Фу, все, да, приступ кашля закончился. Который длился, неважно, 2 секунды, 15 секунд, минуту ты кашлял. 2 дня. Я имею в виду вот в моменте приступ, да, не по длительности болезни. Все, приступ закончился, тебе стало легче, мокрота вышла, и прям чувствуешь, что все, ты стал на один шаг ближе к выздоровлению, да, все становится лучше. Сухой кашель – это непродуктивный кашель, он надсадный, как правило, не приносящий никакого облегчения, надсадный, то есть он изнурительный, он мучающий. Ты кашляешь, у тебя что-то першит, щекочет. Дети говорят, обычно горлышко щекочет. Действительно, очень частая такая их фраза, когда ты просишь их описать, что они чувствуют. Да, что-то щекочет. И им это мешает. Они не могут полноценно вдохнуть, потому что глубокий вдох провоцирует кашель. Они не могут нормально лежать, потому что в горизонтальном положении кашель учащается. И это все могут быть разные симптомы. Могут быть одни, могут быть другие и так далее. Заболеваний, при которых кашель может быть сухим, огромное количество. Возбудителей этих заболеваний еще больше. Это может быть банальный назофарингит. Он же у детей может называться аденоидит. Это, по сути, насморк. Да? Слизь стекает по задней стенке глотки, першит в горле, и ребенок от этого закашливается. Да? Достаточно характерные симптомы. Ребенок кашляет в горизонтальном положении или после физической нагрузки. Побегал, попрыгал, закашлялся. Да, очень-очень характерно. Чаще всего именно с этим и приходится сталкиваться. Но сухой кашель может быть и на фоне просто фарингита, это когда воспаляется горло, на фоне ларингита, когда воспаляется гортань, на фоне ларинготрахеита, когда еще и трахея задействована, на фоне пневмонии, когда этот кашель действительно сухой, и точно так же не отходит мокрота, не при каждой пневмонии кашель бывает влажным и продуктивным. Поэтому сказать, что
есть какое-то универсальное средство при лечении сухого кашля невозможно. И я всегда призываю всех родителей прийти и показать ребенка. Потому что с температурой и среднестатистическим ОРВИ можно побороться, попробовать дистанционно поговорить с врачом, обсудить какие-то общие моменты, да, и у вас всегда там день-два есть в запасе посмотреть, понаблюдать. Если что-то пошло не так или что-то смущает, прийти показать ребенка врачу. А вот с сухим кашлем, да, бог его знает, что ему дать. Но это повезет, если, ну, условно повезет, да, если это ложный круп. Там по телефону диагноз поставить можно, очень характерный кашель. А если это не оно, как можно сказать, что дать ребенку, да, чем его полечить? Естественно, большинство людей пользуются там какими-то народными средствами, начинают молоко, мед, сода, и там лимон, имбирь, черная редька с медом и так далее. Там огромное количество всех этих народных рецептов. Самые любимые еще вот это вот полечиться у провизора в аптеке, который не видит ни ребенка, не понимает вообще, что с ним происходит. А нам бы что-нибудь от сухого кашля. А вот возьмите вот этот сиропчик, у него в показаниях есть сухой кашель, и вот тут как раз по возрасту он вам подходит. Ну, в целом, да, конечно, раз в 100 лет и палка стреляет, и, в принципе, вариант того, что это действительно сработает, существует, но минимальный. Я настоятельно бы не рекомендовал так делать, потому что сиропчик может не подойти. И иногда сиропчики, которые продаются, особенно вот для сухого кашля, которые содержат там тот же бутамират, например, это там Кадилак Нео, например, или Синекот, они подавляют кашель. И не всегда нам это нужно. Если это какой-нибудь действительно фарингит, и просто болит горло, и кашель действительно от того, что першит, конечно, ребенок устает кашлять, и здесь в этом кашле нет никакой физической, физиологической, даже так скажем, необходимости. Да? Ему легче от этого кашля не станет, он быстрее не поправится от того, что он кашляет. И здесь нам этот кашель нужно действительно подавить. Можно просто рефлекторно дать ему там конфетку и рефлекторно этот кашель подавить. Он пока рассасывает леденец, любой абсолютно. Он раньше жженый сахар использовали для этого. На сковородке делали там леденцы различные и давали. Туда можно мед, имбирь, лимон добавить. Будет вообще лакомство современное практически. Антон, а можно вот в продолжение того, что вы сейчас сказали, ну, любимая тема, когда говоришь про любое здоровье, тут что-то народное средство, что-то посоветовали. Но вот правда, если сухой кашель, если прям горло вот продирает, как говорится, кажется, вот сейчас какой-нибудь, ну, как вы правильно сказали, какой-нибудь сиропчик кто-нибудь подскажет. Но вот что-нибудь, правда, этого народного типа, ну, ведь есть, правда, и про мед говорят, про отвар. Господи, я забыл, как называется, мягенький такой получается. Ну, травки какой-то, грубо говоря, тоже есть разные варианты, что там прополоскать, там немножечко вот, как это, взять на уровне горла, подержать воды и побулькать немного, что-то вот такое. Есть что-то действительно работающее вот на перспективу, на долгую, или это просто вот снимает симптомы? Это снимает исключительно симптомы, и все зависит еще от того, от чего кашель же. Вот повторюсь, если это фарингит, то можно вот рассосать конфетку и поможет, и пока ты ее рассасываешь, действительно кашля не будет. Станет легче. Попил воды, вот кашляешь, просто глоточек воды, и все, да, там тебе на некоторое время стало чуть легче. Многие прямо вот с бутылкой воды ходят по квартире там, и просто периодически делают небольшой глоточек воды, чтобы действительно было легче. Да, это работает. А если это ложный круп, если это коклюш какой-нибудь, ну, это вообще не поможет от слова совсем. Знаменитый писатель Вересаев написал, что даже вот сейчас прям в закладке оставил себе перед эфиром, чтобы процитировать, так сказать. Да-да-да. Я так понимаю, все-таки писатель к медицине имеющий отношение. Естественно, да. Врач, который в первый раз пригласят в семью для лечения коклюша, может быть уверен, что в эту семью его никогда уже больше не позовут. Почему? Да. Потому что он ничем ровным счетом этой семье не поможет. Потому что когда уже болезнь дошла до той стадии, когда этот диагноз стал очевиден, сделать уже ничего невозможно. Ничто не сработает. Такова особенность возбудителя и течения этого заболевания. Отмирает ворсинчатый эпителий, который помогает двигаться
слизи по бронхам, и начинается вот этот спазматический такой кашель с спазмами. Бронхи начинают слипаться, мокрота крайне скудная, очень вязкая, и это очень такой неблагоприятный, неприятный в плане ощущений кашель, и он очень длительный. И вы можете делать все, что угодно. Да, поскольку эта болячка была впервые описана во Франции, поэтому она и названа, простите, была на французский манер куклюш, как куклю, петух, да, потому что имеет характерные особенности в виде реприз петушиного так называемого крика во время этого кашля. Действительно, немножко напоминает петушиный крик, когда эти детки по ночам выдают вот эти репризы. Смотреть на это со стороны, конечно, ужасающе, честно говоря. И действительно, с этим кашлем сделать что-то невозможно. Огромное количество всевозможных народных советов, и от тех же братьев-французов в том числе. Некоторые из них поражают до глубины души. Например, летайте на самолетах, взбирайтесь высоко в горы, ездите на фуникулере. Казалось бы, вообще в чем связь вообще? Но здесь суть не только в том, чтобы повыше забраться, но и в том, чтобы получить какие-то эмоции, которые в свою очередь, простите, дадут такой некий гормональный всплеск и помогут чуть быстрее восстановиться вот этому самому ворсинчатому эпителию. Вот при этом кашле что сделать? Ну, ничего вы не сделаете. Есть общие советы, которые немножко работают, чуть-чуть помогают, но кашель от этого все равно не изменится, и он останется прежним. Нужно увлажнять воздух, нужно чаще проветривать, можно даже в свежую прохладную погоду, не морозную, а прохладную погоду, просто гулять по ночам, потому что действительно на улице, когда влажно и прохладно, детям легче. Реально легче. Они чуть меньше закашливаются, но все равно кашляют. Вот поэтому и, собственно говоря, я и призываю всегда всех показать этот сухой кашель. Да, у нас ребенок кашляет, такой кашель сухой, знаете, что нам принять? Да, бог его знает, что вам принять. Ну, честно клянусь. Я знаю огромное количество сиропчиков, таблеточек, постилочек, там всего чего угодно. Но я не совсем понимаю, что конкретно вашему ребенку конкретно сейчас принять. И хорошо, если это будет действительно, ну, просто статистически выверенная та болезнь, которая чаще всего встречается. И ты что-то такое более-менее универсальное порекомендуешь, посоветуешь. А если промахнешься? Ведь все наши просьбы и рекомендации, как у военных, они кровью написаны. Да, ошибками собственными и чужими ошибками. Ты 150 раз по телефону кого-то полечишь и 150 раз поможешь. И будешь прав. А на 151 раз ты пропустишь какую-нибудь пневмонию, которая потом станет деструктивной, и ребенок останется с, мягко говоря, сильно подорванным здоровьем на оставшуюся жизнь. Ну, просто зачем? К чему? Это не просто шутки там с природой, это не голуби на улице погонять ради смеха, да, это наше здоровье. Поэтому немножко серьезнее к этому надо относиться. А можно здесь да, немножечко испугаться уж в конце? Можно ли какую-то серьезную болезнь пропустить, если недооценить сухой кашель? Вот вы просто начали как раз к тому вести, и обязательно к врачам обратиться, обязательно правильное лечение. Но вот что-нибудь прям мега-мега серьезное можно упустить, если вот просто, правда, где-то как-то что, ну, кашель и кашель. Действительно, сиропчик, конфетка. естественно, конечно же, можно. Ну, конечно же, можно. Ну, вот та самая условно пневмония, про которую я вот сейчас говорил, да, однозначно, абсолютно ее спокойнейшим образом можно пропустить, потому что действительно бывает пневмония с сухим кашлем. Я вам больше того скажу, бывает пневмония немые и вообще без кашля. Ее не слышно и не видно. Просто высокая температура, интоксикация и так далее. Однозначно, абсолютно. И пусть вы каждый раз будете приходить и говорить, ну, боже, господи, я знала, прям знала, все как обычно, ничего нового. Зачем пришла, непонятно. Но просто вот помните для себя, что в какой-то один из разов
вы придете, и вам скажут: хорошо, что вы пришли, потому что здесь вот что-то не так. Вот нужно это, и вы очень вовремя обратились. И правда так рано или поздно случится. Это важно. Вы делаете это в первую очередь для себя, даже не для ребенка, а для себя, чтобы себя потом лишний раз не корить. Потому что действительно обратного пути уже нет. Да? Невозможно быть э, телепортированным во времени. Да? Мгм. Хорошо быть умным задним числом, когда ты через 2 недели скажешь: ну да, надо было, конечно, дней 10 назад обратиться, вот тогда бы все было хорошо. Ну, в общем, да, не стоит так, не стоит. Вот, поэтому сухой кашель – это, конечно, очень объемно, мягко говоря, ровно как и влажный кашель. И сказать, что нужно делать универсально, ну, просто невозможно. Есть какие-то общие рекомендации, но они всегда актуальны. Увлажнение, проветривание, поддержание оптимальной температуры в помещении, там, обильное питье и так далее. Но это все действительно общие фразы, которые актуальны в любой момент. И неважно, кашель или насморк это, или просто температура, или даже это просто не болезнь, а просто обычная жизнь, и вы хотите, чтобы ваш организм лучше функционировал, и слизистые там, носоглотки лучше себя чувствовали. Да, это тоже всегда будет актуально. Ну, Вот самое я главное, думаю, мне что кажется, по кашлю, прозвучало, да, что и по профилактике есть советы, есть рекомендации, и самое главное, вот просто начали, когда про коклюш рассказывать, я подумал, все, если вот этот вот, эта поверхность носоглотки куда-то Мгм. исчезает, ничего никак. Но если восстанавливается, прям даже немножечко спокойнее стало. От вроде бы знакомой, но вместе с тем неизведанной болезней, которые кроются за сухим кашлем, я предлагаю перейти к еще одной у нас Давайте. запланированной, вот очень и очень незнакомый, очень и очень неизведанный мононуклеоз. Ребенку ставят такой диагноз. Насколько это страшно, насколько это заразно, что вообще нужно опасаться и куда бежать? Ну, действительно, диагноз звучит крайне ужасающе. И, как и большинство диагнозов, может протекать в легкой, средне-тяжелой и тяжелой форме. Чаще всего это легкая или средне-тяжелая форма, которая не нуждается в госпитализации и может лечиться в домашних условиях. Мононуклеоз – это заболевание, которое вызывается в основном вирусом Эпштейн-Барра. Характерными особенностями являются наложение на миндалинах, отек носоглотки, нарушенное дыхание через нос. При этом нету абсолютно никакого отделяемого, и никакие сосудосуживающие препараты не помогают. Это очень такая характерная отличительная особенность. То есть нос не дышит от слова совсем, ребенок начинает безумно храпеть во сне, но при этом не отсморкаться, не закапать капельки, ничего не помогает. Он как не дышал, так и не дышит. Ну и увеличиваются лимфоузлы на шее. Вот достаточно типичная такая картина. Очень напоминает это визуально иногда ангину. И многие врачи до сих пор, не скажу, что от незнания, иногда это бывает от того, что болезнь не всегда классически протекает, да, и многие врачи назначают антибиотик. Антибиотик-то, в общем-то, не всегда бывает лишним, но есть особенности в том, что при мононуклеозе нельзя назначать амоксициллин. Это самый, на самом деле, популярный антибиотик, который чаще всего используется при лечении любых заболеваний. Амоксициллин с клавулановой кислотой. Это известные антибиотики, известные под названием амоксиклав, аугментин, флеммоклав, там экоклав. У него огромное количество дженериков, то есть там препаратов с идентичным составом, просто разных по названию, торговых наименований. Вот так, наверное, будет проще сказать. При приеме этих антибиотиков возникает токсико-аллергическая реакция, и человек покрывается сыпью. Эта сыпь иногда очень обширная, обильная, не очень быстро проходящая, приносящая панику и ужас, и страх в семью, и иногда диагностически тоже бывает
заводит в какие-то тупики, когда не совсем начинают врачи понимать, а что же происходит. Вот. Поэтому вот такая особенность, да, существует. Еще один момент. При мононуклеозе очень часто увеличивается печень и селезенка. Да, гепатоспленомегалия, так называемая в медицине. И я помню из университетских времен, что нас учили на пропедевтике, что селезенка – это единственный орган, который заслуживает уважения у врача настолько, что перед пальпацией селезенки врач должен встать на колено. И мы все, пальпируя селезенку у постели больного, так это называлось, стояли на колене. То есть ты подходишь к кровати, встаешь на одно колено, и только после этого ты можешь прикоснуться к животу ребенка и попробовать пропальпировать селезенку. Делается это для того, чтобы минимизировать риск того, что ты с большим усилием надавишь на брюшную полость и травмируешь селезенку, потому что это крайне нежный, ранимый орган. Да? Он в норме располагается за ребрами, под ребрами. Он полностью закрыт от внешней среды. Это действительно эволюционно очень правильно сделано. Вот. Когда человек заболевает мононуклеозом, она может увеличиваться настолько, что она из-под подреберья начинает выступать. Антон, давайте здесь небольшой перерыв сделаем. У нас подходит просто к концу время для первой части передачи. Сейчас рекламный блок, потом новости. Обязательно вернемся большим о маленьких на радио «Спутник». Большим о маленьких. Есть что сказать? Говорите. +7 495 95 95 91 2. Вопросы ведущим. Ваше мнение. Ваше слово. Нам важно это слышать. Узнать за 90 секунд. Юрий Долгорукий – основатель Москвы. Так говорят учебники. Конечно, не безосновательно. Знаменитый русский князь заложил основы Московского княжества, которое со временем объединило вокруг себя всю Русь. А в 1147 году, от которого ведется летоисчисление Москвы, Долгорукий встретился в месте нынешнего мегаполиса со своим союзником, князем Святославом Ольговичем, и, по сути, дал лишь импульс уже существовавшему городу. Хозяином же его в то время был боярин Кучка, и поселение на Москве-реке носило его имя – Кучков. Впрочем, вел боярин себя дерзко, впал в немилость и был казнен. Сам же Долгорукий тогда правил Ростово-Суздальским княжеством, и после той исторической встречи на месте нынешней Москвы больше не бывал, зато имел прямое отношение к основанию Переславля-Залесского, Юрьево-Польского, Городца, Звенигорода, Костромы и Дмитрова. И дважды захватывал Киев. Юрий Долгорукий любил белоснежные храмы, стал родоначальником древнерусского белокаменного зодчества, а еще обращал языческое население в христианство. Князь оставил после себя не только богатейшее наследие, но и белые пятна. И главное из них – почему его называли Долгоруким. Здравствуйте! Меня зовут Петр Лидов. Каждое утро у вас есть возможность пообщаться и со мной, и с моими гостями, с моим соведущим. Иногда они, правда, меняются, с Трофимом. В нашем утреннем шоу «Изолента. Живьем». По содержанию мы, конечно, будем говорить обо всем, что нужно знать утром, перед приходом на работу, даже если вы остались дома. Поговорим о чем-то, наверное, грустном, веселом, о важном. В общем, по-разному, как и наша жизнь. Слушайте «Изоленту. Живьем». И слушайте живьем. Да и «Изоленту. Живьем». В общем, она про жизнь. Прямая трансляция из студии «Радио Спутник» и видеоверсии авторских программ доступны на Рутюб. Смотрите, подписывайтесь.
Лен, что там с вашим президентом? Это уже не может быть. Неужели это правда? Это огромный, глобальный, всемирный скандал, о котором нельзя говорить. Может, все-таки можно? Ну, конечно, можно. Особенно, если это секс-культ-просвет Вики Никифоровой и Лены Караевой. Все тайные интриги мировой политики и шоу-бизнеса без цензуры и самоцензуры. Каждую субботу в 20:00. Строго 18+. Авторы не несут ответственность за ваши нервы. Не забудьте убрать детей от радиоприемников. Телефон рекламной службы «Радио Спутник». +7 495 950 6065. «Радио Спутник». Новости. В студии Илона Тунанина. Здравствуйте. Войска группировки «Центр» освободили населенный пункт Шевченко Донецкой Народной Республики, сообщает Минобороны России. Войска «Центра» также нанесли поражение ВСУ в ряде районов ДНР. Противник потерял 535 военных, танк «Леопард» и 4 боевые бронемашины. Группировка войск «Запад» уничтожила за сутки до 365 украинских военных. Отмечается также, что наша армия нанесла поражение инфраструктуре аэродромов и объектам энергетики, которые обеспечивают деятельность ВСУ и военно-промышленного комплекса. Мирный житель Горловки пострадал в поселке Пантелеймоновка в результате атаки беспилотника украинских войск, сообщил мэр города Иван Приходько. Другие подробности он не привел. Горловка расположена в 50 километрах севернее Донецка. Это один из крупнейших населенных пунктов ДНР. До начала конфликта в Донбассе население Горловки насчитывало свыше 250 тысяч человек. Авиарейсы из Москвы и Еревана в Саратов перенаправили на запасные аэродромы в Самару и Волгоград из-за введенных Росавиацией временных ограничений, сообщили РИА Новости в саратовском аэропорту Гагарин. Ранее Росавиация сообщила, что в аэропорту Саратова ввели временные ограничения на прием и выпуск воздушных судов для обеспечения безопасности полетов гражданских самолетов. С пассажирами в аэропорту работают представители авиакомпании и работники авиаузла. Актуальные данные о времени прибытия и отправления рейсов размещаются на онлайн-табло, а также на сайте аэропорта. Аферисты в текущем году станут еще активнее использовать технологии искусственного интеллекта для создания фейковых сообщений и звонков, заявил РИА Новости зампред правления Сбербанка Станислав Кузнецов. Самыми популярными мошенническими схемами, по его прогнозам, станут получение обманом данных для хищения аккаунта на госуслугах, сообщения в мессенджерах под видом руководителя и фальшивые звонки из ведомств. По его мнению, маловероятно, что в этом году мошеннические схемы принципиально изменятся. Однако искусственный интеллект делает фейки все более правдоподобными, подчеркнул Кузнецов. По данным Сбербанка, мошенники в 2024 году похитили у россиян от 250 миллиардов до 300 миллиардов рублей. Основатель команды ночной хоккейной лиги «Сталкер» Алексей Зайцев скончался 10 января в возрасте 54 лет, сообщается в телеграм-канале любительского клуба. Причины смерти там не уточняют. Зайцев на юношеском уровне представлял московское «Динамо», где играл вместе с Алексеем Жамновым, и ЦСКА, за который выступали Павел Буре, Сергей Зубов и Александр Могильный. В мае 2014 года он создал команду «Сталкер», которая в сезоне 16-17 года стала чемпионом ночной хоккейной лиги. Это все к данной минуте. Больше информации в телеграм-канале «Радио Спутник». Следующий выпуск новостей менее чем через полчаса. «Радио Спутник». Разберемся. Москва 91,2 FM. Большим о маленьких. Это «Радио Спутник». Мы продолжаем. Антон Равдин в этом часе постоянно ведущий передачи. Антон, здравствуйте еще раз. Да, добрый день. Комментарий к первой части передачи пришел относительно сухого кашля. Мне кажется, любопытно. Марина пишет, что дочь кашляла сухим кашлем примерно полгода. Лечили разными препаратами, физиотерапия, пока не выяснили, что это оказалась аллергия. А вот как так? Да. Так тоже бывает? Конечно, да. Однозначно, абсолютно бывает аллергия на какие-то бытовые, простите за тавтологию, аллергены, которые действительно, да, очень часто напоминают просто какой-то респираторный вирусный
эпизод болезни. Да, да. И вроде там что-то полечили, что-то дали, ну, там какие-нибудь антигистамины еще. Очень любят многие врачи на всякий случай убрать там какую-нибудь отечность слизистых, бронхов и так далее. А она вот раз, хоп-хоп, и чуть-чуть вроде смазала картину, чуть-чуть кашель уменьшился. Думаю, о, все, вроде ребенок поправляется. Да, потом раз, лечение прекратили, ну, он же поправляется, в конце концов, да? Раз опять возобновилось, приходит к врачу, говорит, о, а это вы по новой заболели. Ну, и это, в общем, да, такая бесконечная история, действительно. Но это как, Да, это врачи недоразобрались или перестраховались, или, может, вот правда то, что вот я примерно упоминал, что вот скрываться под одними симптомами совершенно другая проблема? Ну, я, наверное, скажу, что, к сожалению, скорее врачи недоразобрались, недооценили немножко. Вот это, кстати, да, никогда не стоит недооценивать даже самую небольшую проблему со здоровьем. Антон, если вы не против, может быть, действительно вот про мононуклеоз, про тему, которая была в конце первой части передачи, во второй части, первой части передачи, пару слов говорить, потому что вы очень любопытный момент говорили о том, что некоторые болезни, ну, действительно, вот они и физически заметны, вот рассказывали, как селезенку можно нащупать, вот. Увидеть, углядеть. Увеличивается селезенка. Да. На этом мы остановились, да, что там вставали на колено и так далее. И это я все к чему рассказываю, чтобы просто это лучше отложилось в головах людей. Когда так ярко-красочно рассказываешь, обычно лучше запоминается. Вот эта селезенка, она когда увеличивается, возникает риск ее травматизации. И не только рукой врача, который ее пальпирует, но и футбольным мячиком, к примеру. Такие случаи бывают, к сожалению. То есть ребенок перенес мононуклеоз в легкой или средней тяжелой форме, поправился, все, температура ушла, все хорошо, нос дышит, лимфоузлы на шее все равно медленно будут уходить, но постепенно начинают уходить. Налеты ушли, и вроде как бы чувствует он себя прекрасно. Врач его выписывает, и ребенок идет. Говорит, не, ну я себя правда прекрасно чувствую. Он идет на урок физкультуры. И они там играют футбол, баскетбол, волейбол, там неважно. Он получает этим мячиком непреднамеренный удар в переднюю брюшную стенку, ну, по животу условно, да, и у него происходит разрыв селезенки. Потому что эта селезенка не спрятана в этот момент, она увеличена. И вот на эти моменты стоит обращать внимание. То есть после мононуклеоза, когда вы понимаете, что ребенок поправился, было бы очень здорово не просто врачу показаться, но и уточнить у него некоторые моменты по режиму, так сказать, охранительному с ребенком. Пропальпирует он эту селезенку и скажет, что ее нет, не увеличена она, все хорошо, можете спокойно идти на урок физкультуры. Или он ее не сумеет пропальпировать, будет сомневаться и скажет, давайте лучше сделаем ультразвук, уточним, насколько она увеличена и увеличена ли вообще. Это тоже замечательно. Да? Поэтому не всегда все так просто, даже если это протекает легко. Ну и бывают, естественно, тяжелые формы мононуклеоза, которые с выраженной интоксикацией, высоченной лихорадкой, с невозможностью просто даже там нормально передвигаться. То есть, ну, просто вот с кровати встать сложно. Конечно, такие ситуации заслуживают госпитализации и лечения в стационаре. Вот. Пугать не люблю, всякие страшные истории рассказывать тоже не буду. Все бывает, и на самом деле примерно так же, как сосулька, которая может на голову упасть. Да? Раз в 100 лет, и, как известно, и палка стреляет. Поэтому при любой болезни всегда могут быть какие-то негативные, крайне тяжелые ситуации и последствия индивидуально. Вот. Но мононуклеоз чаще всего, вот на что обратить внимание, я рассказал. Да? Не пытаться бороться с этим отеком носа, просто смириться, потому что, ну, к сожалению, по-другому невозможно. Вот. Понимать, что антибиотики, да, если они есть показания, действительно присоединилась какая-то вторичная инфекция, их принимать можно и нужно, но исключительно после какой-то лабораторной диагностики подтверждения и опасаться приема амоксициллина с клалановой кислотой. И после выздоровления убедиться, что печень и селезенка не сильно увеличены или не увеличены вовсе, и можно спокойно выходить, заниматься привычными делами. Все.
Это пугающе, правда, звучит, но ключевое это, наверное, прежнее. Никакой самодеятельности, обратиться к врачу, причем обратиться вовремя и проследить, чтобы после самого заболевания ничего никак нигде не проявлялось. Антон, а у нас на очереди такая, я бы даже сказал, больше еще и педагогическая, и психологическая история. Психологическая, тема. да. Да. Ну, в принципе, мы уже привыкли к тому, что, как это правильно говорят, что дети становятся старше раньше. То есть в более раннем возрасте как-то взрослеют и умственно, и психологически, но вот нас, наверное, более интересует, что еще и физически. Вот тот самый пубертат приходит раньше. Причем, если посмотреть даже на 25, на 30 лет назад, будут какие-то совершенно другие показатели, не говоря о том, что было в середине века. Я вот обратил внимание на среди объяснений то, что говорится, мол, и питание лучше, и болезней меньше, ну, потому что медицина, аплодисменты, и условия жизни более комфортные. Как к этому готовиться? Как подготовиться? И можно ли к этому подготовиться хотя бы на физическом уровне? Потому что про психологию и педагогику, возможно, чуть позже, если успеем. К пубертату нужно готовиться с рождения ребенка, вызывая у него исключительно доверительные отношения к вам и строя эти отношения, да, не вызывая, наверное, а строя эти отношения. Всегда давать ему возможность понять, что вы никогда от него не отвернетесь. С какой бы бредовой идеей или с каким-нибудь дебильным разговором, простите, он бы к вам не подошел. Как бы вам ни казалось ничтожным его проблема, да, вот он нашел на улице консервную банку, пришел домой и наутро обнаружил, что она заржавела. И он к вам со слезами подходит с этой ржавой консервной банкой и жалуется, что у него банка ржавая. Ну, смешно, я понимаю, согласен, мне тоже смешно. Но это его проблема, которая тронула его до глубины души. Не уничтожайте его чувства, да? Не старайтесь сделать их неважными. Ну, как бы сделать вид, что они неважны. И тогда в пубертате вам с этим ребенком будет немножко легче. Доверительные отношения, конечно, они не будут идеальными все равно, но тем не менее. Ребенок, его будет крыть, бомбить, как угодно назовите это, от гормональных перестроек. Но он, по крайней мере, к вам подойдет и что-то расскажет. А так вы будете, как подготовившись к ядерной войне, просто бункер себе сделаете, в котором вы будете закрываться от него, да, чтобы просто лишний раз не зацепило. Потому что выйдешь в коридор, пересечешься и виноватым во всем останешься. Неважно в чем, даже если ничего не произошло. Просто что ты тут ходишь? Вот. И будете просто тихо переживать этот пубертат, ждать, когда он закончится. А как он закончится, какие последствия будут, это все одному Богу известно, и то не наверняка. Вот. Поэтому готовиться сильно-сильно заранее. Естественно, на самом деле, чаще всего подростку или семье этого подростка в таком возрасте нужна помощь не врача, а психолога. И это абсолютно как бы понятная история. Да? Как говорить, как пережить, как справляться с негативом, со стрессом там, и так далее. По поводу физических трансформаций. Ну, есть предпубертат, пубертат. В разном возрасте все это начинается. У девочек чуть раньше начинается, чуть раньше заканчивается. У мальчиков чуть позже начинается, чуть позже заканчивается. И это такой разброс возраста с индивидуальными различными особенностями. Это же и от генетических факторов зависит, и от расы зависит. Да? Люди разных рас по-разному взрослеют в разные возраста. Разброс от 8 до 17 лет. Это я имею в виду начало и окончание этого периода. Да? Не то, что кто-то начнет взрослеть в 8, а кто-то в 17. Нет. Есть все-таки какие-то рамки начала и окончания. А вот извините, пожалуйста, мы на прошлой неделе говорили о стадиях взросления, резкого роста. Вот с пубертатом он постоянно, как бы, условно говоря, размазан по этому процессу? Или скачкообразными какими-то моментами может происходить? Скачкообразными моментами, естественно, и все это постепенно. Да? Сначала там, у мальчиков, девочек по-разному, понятно, да, что у мальчиков мы больше говорим про какие вторичные, там, первичные, вторичные половые признаки. Да? Увеличение половых органов, появление волосения,
Сначала там вокруг полового члена, на лобке, потом уже в подмышечных впадинах. У девочек примерно так же, только у них, если мы говорим про увеличение, то сначала начинают расти молочные железы, появляется овласение по женскому типу там, и так далее. Потом фигура начинает приобретать характерные очертания уже, да, там увеличиваются бедра, там талия появляется, грудь продолжает расти и так далее. Все это, естественно, происходит в разном возрасте, но это все скачками, да, то есть не так, что растет непрерывно, но там по миллиметру. Нет. И в прошлой передаче, в принципе, часто рассказываю о том, что все прекрасно помнят какой-нибудь год, когда все ушли на летние каникулы, и мальчики ушли мальчиками, вернулись мальчиками, а девочки ушли девочками, а вернулись уже девушками. И ты думаешь, боже, всего пару месяцев прошло, а девчонки такие уже прям ого-го себе пришли. Ну вот так это примерно и происходит. Да? Это происходит скачками. У мальчиков просто чуть-чуть позже. Да? И там голос начинает трансформироваться, баритон определенный приобретает. Ну, конечно, да, дети в начале и в конце пубертата – это действительно абсолютно два разных человека, которые и физически абсолютно изменились, они уже зрелые люди, да, в конце пубертата. И психологически, естественно, тоже изменились. Да? Пересмотрели многие там взгляды свои, подходы к каким-то определенным жизненным ситуациям. Ну, естественно, назвать их взрослыми я бы, уж да простит меня молодежь, все равно бы не смог, потому что действительно взрослым, я не знаю, когда человек становится взрослым, вот честно. Мне в 20 лет казалось, что я такой взрослый, а в 30 я понял, что я в 20 лет был вообще еще малышом и ребенком, а сейчас я понимаю, что и в 30, в общем, тоже не то, чтобы было все идеально. Вот, поэтому сложно сказать, когда человек становится взрослым. Наверное, это очень такое относительное понятие. А это связано как-то вот с физическим преображением? Правда, стало интересно. Вот это взросление, ну как это сказать, в поведении? Или вот совершенно никак? Вот это может прийти намного позже, а может прийти намного раньше? Имеется в виду вот отношение к жизни, к ответственности. Я понимаю, что это опять же больше психология, но если это с физиологией тоже связано. Вы, наверное, очень правильный вопрос задали. Взросление действительно может быть разным. Да? Можно быть взрослым с точки зрения физиологии, а можно быть взрослым с точки зрения психологии. И взрослым ребенок становится с точки зрения физиологии в конце пубертата. Да, когда он готов к зачатию и воспроизведению потомства. То есть мальчик может зачать, девочка может, соответственно, тоже зачать и родить. Да? Ну, условно, там, к 17 годам они все с точки зрения своего организма, они все взрослые. А вот с точки зрения психологии, когда это происходит, наверное, у всех тоже абсолютно по-разному. Так же, как и с физиологией, с взрослением вот, в плане пубертата. Да? Тоже есть какие-то различные ситуации. Да. Ну, вот, наверное, так. А есть какое-нибудь представление, я уже даже не знаю, как правильно сказать, об эволюции этого процесса? То есть со временем это вот правда как-то раньше настает? Вот я вот некоторые причины объяснил, некоторые. Возможно, это вот раньше настает просто в силу того, что человек меняется. С другой стороны, можно повспоминать какие-нибудь истории, там, я не знаю, ну, которые пересказывают, или сказки, или совсем из древних времен, ну, как бы, что там в 12 уже взрослый... Ромео и Джульетте, сколько было лет, кстати, вот хороший, прекрасный пример, кажется. Это, получается, был какой-то скачок с тем, что взросление задерживалось, а в последнее время тоже пошло на спад? Или как? То есть, вот, грубо говоря, человек взрослеет физически, в среднем, так же, как 300, 400, 500 тысяч лет назад? Или это все-таки, правда, натурально меняется? Нет, это, я думаю, что меняется абсолютно точно. Просто во все времена были какие-то классы людей, которые жили чуть лучше. Ага. Это так же, как, я помню, был замечательный вопрос, который задавали моему брату, когда он поступал на психфак одного из вузов. Задали вопрос, почему люди, которые живут в Англии и носят цилиндры, меньше болеют раком. Так, интересно. Да, правильный ответ. Потому что они богатые. Ну, если вкратце, да, у них есть возможность своевременно обращаться за медицинской помощью. На более ранней стадии диагностировать. Ну да, условно, да. Ну вот. Я думаю, что здесь точно так же. То есть люди, которые жили в обеспеченных семьях, хорошо питались, не знали ни в чем нужды, взрослели чуть раньше.
Да, ну и плюс это из поколения в поколение, как правило, это был род какой-то, клан, да, людей, которые там из поколения в поколение жили обеспеченно и хорошо. И на генетическом уровне, соответственно, это тоже прослеживалось и передавалось потомству. И были люди, которые, да, жили плохо, скудно, бедно, у них и продолжительность жизни была в несколько раз меньше, и потомство выживало, дай бог, половина из всех воспроизведенных детей. И взрослели они, соответственно, чуть позже, ну и так далее. Думаю, что так. А сейчас просто действительно и с питанием, и с экологией, и с болезнями действительно постепенно все немножко становится по-другому, иначе. Никакого естественного отбора уже давно нет. Везде социальный, и тот какой-то странный в последнее время происходит. Поэтому очень много всего разного в плане факторов. А вот если уж в завершении этой темы, с врачами нужно как в этом смысле относиться? Где, на каком моменте, к кому отвести? Понятное дело, что вот к профильному мужскому, женскому врачу нужно начинать сразу записываться. А вот какой-нибудь другой в этом смысле уход, осмотр, профилактика, диспансеризация, что-нибудь такое здесь должно быть? Рекомендуем, а может быть обязательное? Ежегодный профилактический осмотр у педиатра, он необходим всем абсолютно во всех возрастах. Что в 3 года, что в 15 лет, неважно. И в процессе этого осмотра и разговора с родителями и самим подростком, естественно, могут быть выявлены какие-то проблемы, которые будут требовать до обследования у каких-то специалистов, или там анализа, или инструментальные, ну там УЗИ условно, да, то же самое, кардиограмма там какая-то. Поэтому однозначно абсолютно. Вот когда стоит бежать и бить тревогу, это при раннем половом созревании, когда у девочки там в 8 лет начинаются менструации, да, ненормальная ситуация, да, рановато. И раньше даже бывает. Действительно, может быть связано с гормональными сбоями, да, смотрят и там МРТ головы делают, и щитовидку исследуют, там и почки, надпочечники и так далее. Ну, неважно. Эндокринолог. Да, нужен эндокринолог, и детский гинеколог, эндокринолог и так далее. И когда к 15 годам у девочки не наступили менструации, тоже пора бы задуматься, с чем это связано. Это тоже уже ненормально. Да, может быть, она избыточно худа. У нее нет подкожной жировой клетчатки, в которой живут женские половые гормоны. И она просто не может, физически не может начать созревать. Соответственно, тоже, да, необходимо какое-то либо изменение образа жизни, либо, если это ее какие-то конституциональные особенности, и необходимо лечение. Вот. Ранний и поздний пубертат, да, это плохо. Если, в принципе, что-то смущает, всегда надо подойти к врачу. Неважно. Пусть это будет нормальным, и вам доктор скажет: нет, это нормально, так должно быть, все окей. Но лучше подойти, потому что может быть так, что, да, хорошо, что вы пришли. Да, вот то же самое, как с кашлем. Ничего страшного. И разговаривайте со своими детьми. Видите, что начинает что-то изменяться, что они какие-то более раздражительные становятся. Не теряйте возможность укрепить ваши отношения. Что-то произошло с мальчиком, что-то произошло с девочкой, что-то меняется в их теле, вы замечаете какие-то изменения. Поговорите с ними. Да? С подростками, я не там про 8-9-летних детей сейчас говорю, да, там лет 13, 14, 15, когда уже они начинают задумываться о каких-то половых своих пристрастиях, скажем так. Поговорите о контрацепции, поговорите вообще, в принципе, о зачатии. Они сейчас все прогрессивные, они и до вас уже все знают, но просто когда вы об этом расскажете и дадите какой-то, возможно, мудрый совет, которого нигде не найдут, не прочитают, про мудрость никто не пишет, это будет воспринято совсем иначе. Потому что действительно иногда с дремучестью людей, подростков, приходится сталкиваться, и это ужасает. Краткая история, на этом закончим про эту тему. Идут 2 девочки, лет там 13-14, одна в слезах, вторая ее успокаивает, говорит, это реальный факт из жизни, да? Вторая ее успокаивает и говорит: да не бойся ты, дорогая, если первый раз стоя, то ты точно не залетела.
это настолько ужасает, честно, даже не возраст, а просто дремучесть, подход к этому всему, понимаете? И она же, будучи убежденная подругой, будет свято веровать в то, что это не могло произойти, а когда и не подойдет, соответственно, к родителям, и не расскажет об этом. Потому что, во-первых, отношения испорчены когда-то заранее, да, она будет бояться об этом сказать. А во-вторых, она будет свято верить, что все будет хорошо, потому что ее подруга, она эксперт. Да? А потом, когда уже окажется, что факт беременности уже налицо, и сделать с этим уже ничего невозможно, будет поздно. Ну, вот как-то так. Ну да, вот. Это и вопрос доверия, конечно, и, как это сказать, уровней доверия к разным людям, которые в той или иной степени близости находятся. Действительно, у нас 3,5 минутки остается. Я так понимаю, это один из вопросов, который пришел. Вот, казалось бы, как-то звучит даже смешно на фоне того, что звучало раньше, но вместе с тем проблема-то действительно частая, постоянно, регулярная. Ребенок все время грызет ногти аж до крови. Кстати, как можно до крови? Даже интересно стало. Дайте совет, как отучить, много ли микробов ребенок съедает, в кавычках, за это время. А ведь правда, что сделать? Это может быть действительно серьезные проблемы, вот не на психологическом уровне, там, нервы, стресс или что-то еще, а вот и правда что-то испортить на уровне здоровья. Нет, можно, безусловно, и есть так называемые даже у хирургов проблемы, трихобизары. Вот, трихобизар. Это комок из волос и ногтей, который закупоривает полностью желудочно-кишечный тракт. Когда люди едят свои ногти и волосы, они, естественно, как вы понимаете, это хитин, он не переваривается, да, не расщепляется, они сваливаются в определенного размера комок и полностью закупоривают, происходит высокая кишечная непроходимость. Я где-то в какой-то передаче видел, что удаляют чуть не хирургическим путем. Совершенно справедливо. Да, вот да, такие так и комки есть. Да. волос. Да, так и есть. Трихобизар, да. Так и есть. Поэтому, можно. Естественно, бактерии, грязь. Сколько бактерий съедает? Да, сколько есть их, там все съедает. 100%. Насколько они опасны? Смотря где он этими руками и что трогает. Однозначно опасно. 100%. Дети про гигиену думают не очень часто. Как отучить? Последовательно. Не ругаясь, а договариваясь. Да? Заменить эту вредную привычку, которая происходит чаще всего, скорее, на фоне какого-то тревожного расстройства сначала, а потом просто в привычку перерастает. И ребенок, он сидит, мультики смотрит, он даже не нервничает. Сидит, грызет, просто привык что-то грызть. Договоритесь с ребенком, условно, ты не грызешь один палец в течение недели, и мы с тобой идем, покупаем тебе, кроссовки. Это так работает? Такое. Это не подсознательно появляется? Это так тоже работает, да. Давай хотя бы один палец, да, условно. Заклейте его пластырем, да, вот потом покажите, сравните, что этот палец стал выглядеть гораздо лучше. И постепенно переходите на целую руку. Потом можно сравнить руки. И, естественно, когда вы что-то забираете, нужно что-то дать. Да, вы забрали грызть ногти, дайте что-то в руки другое. Мячик, эспандер, пластилин, я не знаю, монетку, которую между пальцами можно очень классно перебирать. Посмотрите какие-нибудь ролики, как там люди монетки эти искуснейшим образом перебирают. Кубик Рубика, я не знаю, что угодно, что можно носить с собой. Четки какие-то небольшие, резинку какую-то, которую просто можно мять в руках. И грызть. Да, просто... условно, грызть, конечно, тоже, но лучше не грызть. Если есть возможность что-то не грызть, лучше это не грызть, если это не еда. Да? Дать морковку не сработает, сразу скажу, к сожалению. Это не так. Нужно что-то такое, что можно носить с собой. Антон, спасибо вам огромное. Время, к сожалению, подходит к концу. Действительно, можно продолжать. Темы-то какие серьезно объемные поднимаются. Педиатр Антон Равдин, программа «Большим маленьких» на радио «Спутник». Спасибо огромное. Здравствуйте, я Анатолий Вассерман. По вторникам с 21 часа до 22 беседую